Всех приветствую на своем новом канале. Старый канал YouTube заблокировал и так и не дал ответа о причине его блокировки. Поэтому приветствую всех на своем новом канале. Свой старый канал и новый канал, собственно, исходя из их названия, можно понять, что я не позиционировал его на какой-то конкретной теме, а хотел рассказывать, вообще обо всем, что мне интересно. И сегодня одно из первых таких видео. У меня вот есть вот такой светильничек, достаточно симпатичный. И сегодня я хочу его немножко усовершенствовать и показать вам. Может быть, кому-то будет это интересно. Итак, начинаем. Вот такой светильник. Работает от 3 круглых батареек. 4,5 вольта общее питание. И первым делом, что я сделал, это запитал его через кабель USB. Для этого можно взять любой кабель USB, какой у вас есть, откусить имеющийся штекер. Нас интересуют провода черные и красные. Красный это плюс, черный минус. Бывают провода двухжильные, чисто на зарядку. Бывают четырехжильные, на зарядку и на передачу данных. Белый и зеленый провод, если у вас есть, просто откусывайте, он вам не нужен. А этот конец в любое устройство USB, будь то телевизор, магнитофон, компьютер, пауэрбанк. И при желании можно, конечно, потом воткнуть его вот такой блок питания. Либо же, если хотите питать его исключительно от розетки, можно брать не USB провод, а какое-нибудь старое зарядное устройство от телефона. Не очень удобно снимать и одновременно разбирать все это дело, поэтому я буду какие-то моменты сначала делать, а потом их комментировать. Итак, сейчас я открою этот светильник и покажу, что у него внутри. А внутри это устроено вот так. Электромоторчик, к нему приклеена зубочистка. На зубочистке вот такие вот светоотражающие лепесточки приклеены. И светодиодная лента. Лента светит, лепесточки вращаются и отражается вот на таком красном матовом пластике. В принципе, можно сделать все это дело самому. Главное найти вот этот пластик. Но видео не про то, как запитать от USB кабеля светильника, а чуть-чуть о другом. Я в свое время подумал, было бы прикольно сделать, если бы еще был звуковой эффект потрескивания огня. Брал телефон, закачивал на него звук камина, клал рядышком, и было интересненько так наблюдать, как все это дело работает. И позже я задумался, а может быть подыскать какой-нибудь звуковой модуль, ведь есть же модули звуковые на машинке, на танке, на радиоуправляемых модельках. И начал лазить в интернете. Естественно, готового звукового модуля я не нашел, но в Китае полно всяких модулей для записи звуков. От самых простеньких, там они по 200 рублей, около 10 секунд записывают. И есть чуть-чуть подороже. И мой выбор пал вот на такой модуль. Он записывает 4 минуты. Есть на 2, на 4, там разница у них чуть ли не 50 рублей. Я взял вот такой вот модуль на 4 минуты. Он записывает. Также он работает от 3 мизинчиковых даже батареек. 4,5 вольта, соответственно, мы это дело откусим. И также запитаем напрямую от USB кабеля, без всяких резисторов. Кнопка записи, кнопка произведения. К тому же запись циклична, то есть один раз нажали, запись закончилась, он ее дальше повторяет, дальше и дальше, то есть не надо ничего халтурить. Для костра как раз это очень удобно, что не надо постоянно нажимать кнопку. Здесь встроенный микрофон. Я пробовал уже записывать, в принципе, качество записи меня устраивает, но по идее можно этот микрофончик выпаять, запаять туда джек от наушников и напрямую с компьютера записывать более чистый звук. Но я этого делать не буду, я запишу чисто так вот.
Вот так вот выглядит это все изнутри. Кстати, у более дешевых моделек динамик тише, и он сделан не как вот этот из бумажной уже мембранки, а мембранка там из пластмассовой слюды. То есть он тихий и записывает мало. То есть вот это вот почетче будет. Спалил я по невнимательности эту платку, подключил на нее вместо 5-вольтового блок питания 12, и она просто перестала работать. Заказал новую, спустя месяц она пришла, все подключил как нужно, записал звук и сделал такой вывод, что для записи звука костра не нужно большой такой лимит, там даже 2 минут за глаза, даже 30 секунд. Если включить, и она идет циклично, не замечаешь разницы. Но я записал где-то минут 1,5. Нажатием кнопки включается, пока не нажмешь еще раз, она не выключается, идет по кругу. Вот. Хочу использовать вот этот родной выключатель. Я им все равно не пользуюсь для отключения звука. Эту кнопку перепаяю сюда и хочу подобрать какой-нибудь резистор и сделать, чтобы звук можно было делать тише, громче. Все спаял, не стал снимать сам процесс, так как не планировал сегодня снимать никаких видео, нет у меня штатива, а держать рукой паять то еще удовольствие. Ну, в общем, кнопочку плея я просто откусил, нарастил и, как уже говорил, на кнопку припаял. Питание плюс-минус также нарастил и припаял к основному питанию, что питает всю конструкцию. И у динамика в разрез одного провода тоже нарастил провода подлиннее и впаял резистор на 68 Ом. Все пропаял, колхозненько так замотал на изоленту по-быстрому. Вот так это работает. Громкость. И можно включить и выключить звук. Когда соберу, уже покажу. Саму коробочку вот эту померил по высоте, приклею вот так вот кверху. Должна она не мешаться лепесточком этим вращаться. Ну и сзади просверлю отверстие и воткну регулятор громкости. Вот так разместил динамик и регулятор громкости. Осталось все собрать. Собрал назад светильничек. Результат сейчас увидим. И напишите, пожалуйста, в комментариях, хотели бы вы видеть подобное видео на моем канале. Всем спасибо за просмотр. До следующих видео.